Четвертая книга Царств, 7 глава. Мы будем читать с 1 стиха по 17 стих. С 1 стиха по 17 стих. «И сказал Елисей: выслушайте слово Господне. Так говорит Господь: завтра в это время мера муки лучшей будет по сиклю, и 2 меры ячменя по сиклю у ворот Самарии». И отвечал сановник, на руку которого царь опирался, человеку Божию, и сказал: если бы Господь и открыл окна на небе, и тогда может ли это быть? И сказал тот: вот увидишь глазами твоими, но есть этого не будешь. 4 человека прокаженных находились при входе в врата, и говорили они друг другу: что нам сидеть здесь, ожидая смерти? Если решится нам пойти в город, то в городе голод, и мы там умрем. Если же сидеть здесь, то также умрем. Пойдем лучше в стан сирийский. Если оставят нас живых, будем жить, а если умертвят, умрем. И встали в сумерки, чтобы пойти в стан сирийский. И пришли к краю стана сирийского, и вот нет там ни одного человека. Господь сделал то, что стану сирийскому послышался стук колесниц и ржание коней, шум войска большого. И сказали они друг другу: верно нанял против нас царь израильский и царей хиттейских и египетских, чтобы пойти на нас. И встали и побежали в сумерки, и оставили шатры свои, и коней своих, и ослов своих, весь стан, как он был, и побежали, спасая себя. И пришли те прокаженные к краю стана, и вошли в один шатер, и ели, и пили, и взяли оттуда серебро, и золото, и одежды, и пошли и спрятали. Пошли еще в другой шатер, и там взяли, и пошли и спрятали. И сказали друг другу: не так мы делаем. День сей радостной вести. Если мы замедлим и будем дожидаться утреннего света, то падет на нас вина. Пойдем же и уведомим дом царский. И пришли и позвали привратников городских, и рассказали им, говоря: мы ходили в стан сирийский, и вот нет там ни одного человека. Ни голоса человеческого, а только кони привязанные, и ослы привязанные, и шатры, как быть им. И позвали привратников, и они передали весь самый дворец царский. И стал царь ночью и сказал слугам своим: скажу вам, что делают с нами сирияне. Они знают, что мы терпим голод, и вышли из стана, чтобы спрятаться в поле, думая так: когда они выйдут из города, мы захватим их живыми и вторгнемся в город. И отвечал один из служащих при нем и сказал: пусть возьмут 5 из остальных коней, которые остались в городе, из всего ополчения израильтян, только и осталось в нем, из всего ополчения израильтян, которое погибло. И пошлем и посмотрим. И взяли 2 пары коней, запряженных в колесницы, и послал царь вслед сирийского войска, сказав: пойдите, посмотрите. Ехали за ним до Иордана. И вот вся дорога услана одеждами и вещами, которые побросали сирияне при торопливом побеге своем. И возвратились посланные и донесли царю. И вышел народ, и разграбил стан сирийский. И была мера муки лучшей по сиклю, и 2 меры ячменя по сиклю, по голову Господню, по слову Господню. И царь поставил того сановника на руку которого опирался у ворот, и растоптал его народ в воротах, и он умер, как сказал человек Божий, который говорил, когда приходил к нему царь. Аллилуйя. Я вам расскажу предисловие к этой истории. Дело в том, что Израиль, то есть страна Израиль, была в состоянии войны против сирийцами. И эти сирийцы были намного сильнее государства Израиля. И что они делали? Они делали с ними то, что Гитлер делал в Советском Союзе. То есть они то, что Гитлер делал в Ленинграде, короче. Они забойкотировали весь город, как бы они заградили всю страну, построили баррикады, или как это называется, блокады. И люди не могли ни выйти, чтобы покупать, никто не мог зайти к ним, чтобы привезти им вещи. То есть это было в состоянии блокады. И вы, конечно, вам как никто знакомо, что такое блокада. Хотя бы по истории надо было бы уже слышать. И в таком же состоянии было государство Израиль в это время.
I bila ужасный голод, bila ужасное искушение дьявола. И эти люди просто хотели, чтобы целое государство умерло с голода. И дошло до такого, что, посмотрите, пожалуйста, вещую главу, шестую главу. И давайте будем сейчас 28 стиха. «И сказал ей царь, что тебе?» И сказала она, «Эта женщина говорила мне, отдай своего сына, съедим его сегодня, а сына моего съедим завтра. И сварили мы моего сына, и съели его. И я сказала ей на другой день, отдай же своего сына, и съедим его. Но она спрятала своего сына. Царь, выслушав слова женщины, разодрал одежды свои, и проходил он по стене. И народ видел, что вретище на самом теле его. И сказал, пусть то и то сделает мне Бог, и еще более сделает, если останется голова Елисея, сына Саватова на нем сегодня. Это пророк Божий. Вы видели, насколько ужасное положение было в этой стране. То есть, они даже уже начали кушать, есть своих детей. Если голод уже дошло до такого, чтобы люди ели не просто людей, которые уже умерли, но чтобы они начали есть своих собственных детей, наверное, они уже все родственники, которые не умерли, которые уже умерли, они уже съели, уже, наверное, не остались трупы в городе. Поэтому они уже решили потихонечку есть свои живые, убивать и есть свои живые детей. Знаете, что такое мама? И родители, многие из вас, вы знаете, что такое ребенок. И они договорились, что мы сегодня, съедим своего ребенка, а завтра моего. Это значит, было ужасающее положение в стране. Вы согласны? Я знаю, что вы знаете эту историю, но Господь именно через эту историю сегодня хочет нам говорить. И в такое положение никто не может делать ничего, даже царь. Вы видите, что царь делает, вместо чтобы он судил, царь начал плакать. И разодрал его одежды. Это знак печали. И это было очень ужасное положение. Но слава Богу, что царь решил обратиться к пророку Елисею. Царь сказал себе что-то, что где же наш Бог? Он позвал этого пророка Елисея и говорит, Елисей, стань здесь. Где наш Бог? Где твой Бог? Что он допустил, чтобы такое случилось с нами? Вы видите, очень многие люди задают такой вопрос сегодня. Но они задают неправильному человеку. Очень многие задают этот вопрос сегодня. Но они задают этот вопрос не для того, чтобы получить ответ. А просто так задают этот вопрос, чтобы вызвать ропот, или вызвать дискуссию, или вызвать ссор. Но царю не было до этого. Он знал, что ему надо найти выход. И выход есть только у Бога. Если вообще есть Бог на свете, то время тебе проявить твою силу. И он вызвал Елисея пророка. Если вы видите человека, который задает примерно такой же вопрос, где же Бог сегодня, что такое творится на Украине? И знаете, что вам надо им сказать? Тебе надо задать этот вопрос правильному человеку. Либо тебе задать этот вопрос Богу, либо тебе задать этот вопрос правильному человеку, Божьему слугу. Божьей слуге. То есть, либо тебе задать этот вопрос человеку, который может тебе ответить, либо замолчать. И если ты даже придешь к верующему, и ты задашь этот вопрос, будь готовым получить ответ. Иметь жажду получить ответ. Иметь желание получить разрешение на твой вопрос. Многие люди, к сожалению, которые задают вопросы Богу сегодня, они не в состоянии, они не готовы принять.
Ani prosta atiat wyzwać Boga na jakby polemiku. No Bóg wybrać wstupać człowiekom z polemiku. On prosta проявляет себя, и все. Amen. И то же самое случилось здесь. И Саул говорит, или ты сделаешь чудо, или твой Бог сделает чудо, или я оторву твою голову. Дорогие мои, нам надо действенная церковь, нам надо действенные церкви, нам надо действенные верующие, нам надо действенные мужи Божьи, нам надо действенные пророки Божьи, которые смогут сказать, чтобы это сбилось, как они сказали. Но если бы это был другой пророк, он бы убежал. Или он бы сам сначала покончил с собой, чтобы его не убили. Потому что у него нет Бога, который мог делать чудо. Дорогие мои, если бы Богу, который мы служим, не делает чудо, не то, что не буду только его проповедником, я не буду вообще верить в такого Бога. Если он Бог, пускай он проявит себя на самом деле. Он такой Бог, он действенный Бог. Поэтому вы здесь сегодня, потому что вы убедились в этом. Поэтому вы находитесь в Владимирском или каком-то храме или, соборе, чтобы ставить свечки. Потому что сколько можно ставить свечки без действия? Мы хотим Бога, который действует. Мы хотим Бога, который являет себя и свою славу. Мы хотим Бога, который отвечает на молитву. Мы хотим Бога, который исцеляет. Мы хотим Бога, который кормит. Не тот Бог, который видит, чтобы люди умерли от голода. Мы хотим, чтобы Бог явил себя и доказал себя Богом сегодня. И слава Богу, мы с вами служим такого Бога. Бог, который говорит, я все еще Бог, я все еще царствую. Не только на небеса, но и в дела человеческие. Поэтому в этом году, какой бы вызов у вас не был в жизни, знайте, что Бог Елисей есть наш Бог сегодня. Если ты ходишь в эту церковь, и ты сказал, Бог еще мне ничего не делал. Зачем ты ходишь? Я бросаю тебя вызов. Если ты ходишь сюда в эту церковь, то ты не должен быть таким же, как ты пришел. Ты не должен остаться таким же. Никак это невозможно. Тот, кто встречается с этим Богом, меняется. Его слава должна менять тебя. Потому что здесь мы не просто делаем религию. На этом месте мы не просто угождаем плоти и себя. На этом месте мы угождаем Богу. И Бог являет свою силу. Если вы приходите сюда, чтобы встретиться с Богом, и вы встретитесь с Ним, Он возьмет ваше бремя и даст вам Его бремя. А Его бремя, она легкая. И приятная. Если вы ходите в эту церковь, вы должны знать, что ваш Бог есть Бог, который находит выход в невыходном положении. Если вы ходите в эту церковь и вы верите в Бога, в который мы верим, в эту церковь слова веры, вы должны знать, что этот Бог есть Бог, который отвечает на молитву своего народа. Это Бог, который освобождает людей из тупика. Он есть Бог, который делает чудо. Он есть Бог, который удовлетворяет свои потребности твоего народа, своих людей. Если бы не так, мы всего лишь теряем наше время здесь. Бог есть чудодейственный Бог. И все то, что тебе надо на этой земле, тебе надо это не где-то в миру, тебе надо это не где-то на работе, тебе надо это не у какого-то мужика или женщины, тебе надо это у твоего Бога, который тебя создал, который способен делать больше, чем твой ум может поместить. Никакая проблема не может быть слишком большая для Бога. Никакая проблема не может быть слишком большая для Бога. Никакое обстоятельство не может быть слишком сложно для Бога. У тебя есть обстоятельства в твоей жизни, она не слишком большая для Бога. Если ты дойдешь до такого состояния, но отчаяния, и ты настолько отчаяние, что ты получишь ответ. Ты получишь ответ. Если ты скажешь, как это Саул сказал, Господь, если ты, либо ты меня исцелишь, или ты меня ты собираешь к себе, либо ты меня освобождаешь, или ты меня собираешь, либо ты меня спасаешь, или не знаю, что мне делать. Ты должен быть в отчаянии. Что Господь, в отчаянии я прошу тебя, сделай чудо, прояви свое чудо.
Состояние отчаяния, желание жесткое, но страстное желание, но страстная жажда производит отчаяние. И отчаяние двигает Бога. Аллилуйя. И этот царь был в состоянии отчаяния, я вам скажу. Если бы он не был в состоянии отчаяния, он бы не сказал то, что он сказал. Что призови твоего Бога, или я тебя сниму голову своей плечи. Но слава Богу, что Елисей знал своего Бога. И пришел и сказал, вы знаете, что он сказал? Он сказал слово Господне. Я говорю, Елисей пришел и сказал слово Господне. Слово Господа несет силу. Слово Господа производит чудо. Слово Господне несет изменение. Слово, которое идет в престоле Божьей, за то, что тебе надо для твоего положения. Слово, которое идет из уст Бога, это то, что тебе надо для перемены. И что сказал Елисей? Он не сказал... Может быть, ты скажешь, а где он был все это время? Он был там. Но он не видел отчаяние. Поэтому он не мог говорить слово Господне. Но когда он слышал слово отчаяние, муж Божий, пророк Бога, открыл свои уста и пророчествовал. 17 стих. И сказал Елисей, вы слышите слово Господне. Вы слышите слово Господне, так говорит Господь. Завтра, так скоро, так близко, так близко. Завтра, дорогой мой, если ты спросишь у Бога с отчаянием, так завтра, так быстро может прийти твой ответ. Завтра так мгновенно может являться Бог его чудо в твоей жизни. Завтра так вдруг, так внезапно ты можешь получить желаемое за десятилетия, может быть 20-летия в твоей жизни. Какая бы ни была сложная ситуация, если мы будем знать, что наш Бог может. Если мы будем знать, что мы служим Богу, который больше, чем я могу. Завтра, в это время, мера муки, вы поймите, откуда возьмется муки? Вообще муки нету в стране, потому что использовали кожи детей вместо муки. Муки, может быть, даже песка не было. Они бы ели песку. Но тут говорится, вообще муки, что такое муки, когда люди уже едят своих детей? Муки ничего подобного даже не было в стране. И тут он говорит. И тут он говорит, завтра, притом завтра, не то, что через 50 лет будет перемена. Или хотя бы в следующем году будет муки. И он говорит, завтра, в это время, муки лучше. Он говорит, неплохая мука. Чтобы вы знали, неплохая мука, хорошая, лучшая даже. Выше сюда. Лучшая мука будет по циклу. И 2 меры ячменя, это по циклу, это как будто по копейке. А на Украине уже не существует копейки, да? Представляете себе такое? Хорошо, скажем по купону. И 2 меры ячменя по циклу. 2 меры ячменя тоже по купону.
у ворот Самарии. И посмотрите тут, человек, который не знал Бога Елисея. Человек, которому не открыто, кто такой Господь Бог Авраама. Человеку, которому неизвестно, что такое Господь Бог Исаака, Господь Бог Иакова. Человек сомнения, человек неверия. Чем он ответил во 2 стихе? И отвечал сановник, на руку которого царь опирался. Видите? Царь опирался на руку этого человека. Человеку Божьему он сказал, если бы Господь и открыл окна на небе, и тогда может ли это быть? И сказать тот, вот увидишь глазами твоими, но есть этого не будешь. Я прочту это второй стих еще. И отвечал сановник, на руку которого царь опирался, человеку Божий. Если бы это Господь и открыл окна неба, то это не будет. Вы знаете, кто это сказал? Сановник, на руки которого опирался царь. Цари этого мира выбирают себе не тех помощников. И поэтому я обрадовался, что представители власти будут присутствовать в вашей власти, в нашей собрании. Вы должны знать истину. И я не сомневаюсь, что те люди, которые окружают президента Кушма сегодня, хотя они могут закончить докторскую и всякую, которая возможно, но без веры в Господа Бога. Если они не слышат то, что Бог слышит, если они не видят то, что Бог видит, если они не в движении Божьими, то они подобны этого сановнику. Сановник именно на него уповал, на него вот лежал царь. Это его советник. Советник президента. Что он говорит, то и царь делает. А он даже не знал, что Бог Елисея способен это делать. Библия говорит, страх Господень – это начало мудрости. Если человек даже гений, если человек академик, если человек знает все луны, все солнце и звезды, и не знает Бога, и не имеет страх Божий, он ноль. Его мудрость еще не началась. Потому что мудрость начинается со страха Божьего. Если у человека нет страха Божьего, то его мудрость даже еще не стукнулся, еще не стартовался. Аминь. Но слава Богу, что мы знаем лучше, чем этого заводника. Аминь. Мы знаем Бога, которому мы верим. Мы знаем Бога, которому мы служим. Давайте быстренько посмотрим, что случилось с ним в конце концов. 17 стих. И царь поставил того сановника, на руку которого опирался, у ворот, и растоптал его народ в воротах, и он умер. Как сказал человек Божий, который говорил, когда приходил к нему царь. Что это значит? Когда Бог делал свое чудо, люди бежали в этот ворот, о котором говорил пророк Божий, что будет там прорваться. А он его поставили как раз, чтобы охранять это, как администратор этого всего производства. Но народ возбужден был, и народ не терпит, не ждет, они очень заголодали слишком долго, и поэтому они спешили туда, они даже его задавили. Я вам скажу, единственного человека, кого они задавили, это сомневающийся. Единственного человека, которого задавили люди, когда они ели, они хотели кушать, это скептика. Он единственный. Дорогой мой, если ты уже пришел к Богу, если ты член этой церкви, ты уже верующий. Так что верить Богу за какое-то чудо, это уже не страшно. Ты уже верующий, будь верующим до конца.
Я хочу вам сказать, что тебе ни за что сомневаться в способности твоего Бога. Ни за что. Вы знаете, иногда мне хочется что-то делать или говорить, как пастор. Я говорю, я боюсь. Я говорю, ну какая разница, буду бояться или нет, что хуже не бывает. Я уже верующий, что поделать. Но уже лучше, чтобы я уже веровал до конца, чем сомневаться. Но ничего не потерять. Да, ничего не буду потерять. Потому что когда ты будешь сомневаться, тогда будешь потерять большего. Аминь. Поэтому лучше веровать до конца. Алло? Лучше веровать до конца. Ты уже верующий, так что будь верующим во всех маленьких вопросах твоей жизни. Будь верующим до конца. Знаете, почему это важно? Потому что сомневающийся, скептика, это именно он не пробует, не вкусит благость Бога. Но верующий получает все. Алло? Верующий получает все. Верующий получает все. Верующий получает все. Но скептик потеряет все и даже свою жизнь потеряет. Поэтому решите, что в любом случае, что бы это ни было, я буду верить Богу. Аминь. Итак, давайте вернемся в нашу церковь. В этом году было слово Господня к нам, как церковь. Жалко, что в новом году многие не ходили в церковь на служение перед Новым годом. Они решили отметить Новый год с квартирой вместе с Богом. И очень жалко, если вы не слышали эти проповеди. Но слава Богу, что еще есть видео и аудиослужение. Мы проповедовали в субботу и в воскресенье. Мы слышали снова Господне о том, что у нас есть в этом году, в 96-м году, у нас есть Господь Бог Иаков. Аминь. Бог нам проговорил обширно и популярно о том, кто такой Бог Иаков. Чтобы мы знали Бога Иакова и чтобы мы полагали свою надежду, свою веру на Бога Иакова. Если вы не слышали эти проповеди, ну что ж. Теперь, это таким же образом Бог даст слово из Елисею. Бог даст слово о том, что есть Бог Иакова, и мы знаем, что у нас есть Бог Иакова. Теперь эти люди, они получили также слово от Елисея, что Бог хочет завтра делать чудо. И давайте посмотрим, каким образом Бог делал это чудо. И это название моей проповеди сегодня. Если вы пишите, пожалуйста, урок у прокаженных. Урок у прокаженных. Мы сегодня будем учиться у них. Вы не возражаете учиться у прокаженных? То есть здесь Бог уже проговорил, уже послал его слово через его пророка Елисея. После того, как слово Божье уходит или выходит, Бог ожидает от тех людей, кому это слово уходит или выходит, ожидает какие-то ответные реакции. Ответную реакцию. Поэтому церковь, вы уже получили слово Божье, что Бог есть Бог Иакова для вас в этом 96-м году. И Бог ожидает от вас ответную реакцию. Какая ответная реакция? Тут, когда Бог говорил, Бог ожидал, чтобы кто-то, потому что Он говорит, будет завтра муки и так далее. Бог ожидал, чтобы люди в этом городе, в этой стране уже начали приготовлять себя к урожаю, благословению, к муке. К обеду, к завтраке, к обеду и к ужину. Но люди в городе, они ничего не делали практически. Но чтобы Слово Божье могло сработать, чтобы Слово Божье могло действовать, ему надо было, чтобы что-то реагировало, чтобы что-то сделано, и чтобы что-то было сделано где-то. Потому что Иаков 2:14, давайте откроем.
Яков 2:14. Библия говорит, что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру. Я знаю, что многие из вас, дорогие мои, у вас появилась огромнейшая вера после того, как мы проповедовали о Боге Якова. У вас есть вера, правда? Наша церковь называется «Слово веры». Слава Богу за слово веры. У вас огромная вера, Библия говорит здесь. Что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли эта вера спасти его? Нет. Бог уже дал слово, от которого идет вера израильтянам, но он тут ожидал от них действия соответственное. Но город продолжал стоять, страна продолжала стоять. Но Бог нашел, вы знаете кого? Людей, которые никто не берет всерьез. Прокаженные вообще не имели права прописки в городе. Их не прописывали, правда? Серьезно. Их вызнали за городом. Они жили за ворота города. И давайте посмотрим, и им возили кушать. Ну, на месяц или на 2 месяца и так далее. Но представляете себе, если в городе голод, кто будет им возить кушать? А себя еще не кормили, тем более прокаженные. И без этого уже готовились к смерти. Поэтому пускай побыстрее направляли в могилу, наверное, сказали. Но тут, когда люди не действовали, давайте посмотрим эти 4 прокаженных с 3 стиха. 4 человека прокаженных находились при входе во ворота и говорили они друг другу, что нам сидеть здесь, ожидая смерти? Что нам сидеть здесь, ожидая смерти? Если решится нам пойти в город, то в городе голод, и мы там умрем. Если же сидеть здесь, то также умрем. Пойдем лучше в стан сирийский. Если оставят нас в живых, будем жить. А если умирать, умрем. И так далее. Дорогие мои, вы уже слышали слово Господа в этом 96-й год для вас. Не сидите на месте. Вкладывайте вашу веру в действие, в чем-то конкретное. Я прошу вас, задайте себе такой же вопрос. Теперь я уже слышу Слово Божие. Что теперь мне делать? Оставаться на том же месте, где я был? Если ты не работаешь, что тебе делать? Оставаться же там безработной? Начни вкладывать себя в чем-то. Начни вкладывать твою руку, свою силу, свое знание, свои способности в чем-то. Начни что-то делать, не оставаться таким же, как ты был в прошлом году. Прими решение, что Господь, неужели я стану таким же, как я был в прошлом году? Я так жил весь год. Теперь я хочу менять что-то. Я хочу, чтобы что-то менялось. Я хочу себя вложить в дело. Я хочу принести что-то, пользу какой-то тебе. Это может быть физически, это может быть духовно. Если ты находишься в видеослужении, имей видение конкретное. Господь, что мне делать в этом видеослужении, библиотечное служение, проставление, что мне делать, что мне вложить, как мне что-то сделать, чтобы принести Божью пользу. Если у тебя вообще нет служения, у тебя нет ничего, найди. Неужели я останусь таким же, как я в прошлом году был? Прими решение. Восставайся против бездействия. Восстанься, ты не будешь восставник, это не восстание политическое, но восстанься против безделья. Восстанься против лени в твоей жизни. Прими решение, что ты будешь принести пользу. Аминь. Делайте восстание против бездействия. Делайте восстание против равнодушие. Скажите себе, я не буду оставаться таким же, как я был в прошлом году. Я что-то изменю.
Może być na robotę, może być doma, może być w cerkwi. No ja должен произнести, я должен производить что-то. Ты скажешь, ну это немножко, это совсем немножко. Чтобы если я пойду на работу, там не буду платить по 700 тысяч. Что такое 700 тысяч? Я лучше буду сидеть дома. Это не стоит. Поэтому ты должен слушать эту проповедь до конца. И 5 стих. Стали в сумерки. Алло. Никто не выходит. Пастор Виктор Вановистанtes, вы должны все слышать. 5 стих. И встали в сумерки, чтобы пойти в стан сирийский. Они стали, заметьте себя положение и какое время они стали. Они стали в сумерки, когда еще темно. Возможно, все еще темно в твоей жизни. Ты думаешь, чтобы мне пойти на работу в такое время, когда ничего не дают? Чтобы мне пойти в такое служение, когда все там уже не принимал никого? Чтобы мне пойти в это служение, группу порядку, или когда там никого нету? Или в то служение, когда там нету перспектива? Сумерки, все, темно. Чтобы мне пойти сегодня в сумерки, когда все темно? Я даже дорогу не увижу. Потому что сумерка. Может быть, ты находишься как раз в это положение сумерки. Но именно тогда тебе надо двигаться. Алло? Именно сейчас, вот опять тебе надо двигаться. Начни двигаться. Насколько бы не было темно в твоей жизни, начни твое движение оттуда. Сейчас есть то время, когда ты должен что-то делать. Начни движение. Потому что ты уже получил слово. А если ты не получил слово, ты еще сможешь заказать себе видео или аудиокассету и послушать слово, которое Бог дал на этот 96-й год. Они пошли. 5 стих, 6 стих. Нет, хорошо, 5 стиха, середины, второе предложение. И пришли к краю стана сирийского, и вот нет там ни одного человека. Господь сделал то, что стану сирийскому послышался стук колесниц и ржение коней. Шум войска большого. И сказали они друг другу, верно нанял против нас царь израильский, царей хеттейский и египетский, чтобы пойти на нас. Вы слышали историю, которая случилась? После того, как эти люди начали двигаться, вы понимаете, конечно, что эти, прокаженные, они не имеют пальцы, потому что это было плохое положение, потому что их уже вынесли с города, это уже в хуже стадии. У них, наверное, нет пальцев. Вы знаете, как они ходили, по-моему, я догадаюсь, так? Что они, наверное, ползали. Алло? Это было в лесу, это было, и они ползали так, и они делали шум, маленький шум, Когда они ползали, это только маленький шум на улице, так. Но знаете, что случилось? Каким-то образом, 6 стих Библия говорит, Господь сделал то, что стану сирийскому послышался стук колесниц, ржание коней. Пока они двигались тогда, вроде бы они должны просто слышать, как это называется, стук ног или стоп, правда? Но, потому что эти люди двигались своевременно. Они делали правильное движение, правильное время. Знаете, что Бог делал? Допустим, я уберу свой микрофон. Я продолжаю говорить, когда я продолжаю говорить. Но почему зал не наполнен моим звуком? Почему вы не ясно слышали? Почему вы не слышали ясно? Потому что не было микрофона, правда? В своей силе, в своей способности я могу говорить. Но когда что-то добавляется вот так, что-то меняется, звук становится огромным. Захватывающим. Потому что здесь есть микрофон. Аминь. И микрофон подключен к усилителю и колонкам.
Это то, что Бог делал в этом случае. Они делали маленький шум, маленькие действия. И их маленькое действие Бог усиливал. Слушайте сюда всем и смотрите сюда. Маленький шаг, который ты сделаешь в этот 96-й год. Маленькое действие, маленькое движение, которое ты сделаешь. Бог собирается усиливать это. Бог собирается усиливать это. Бог собирается усиливать это. Бог собирается усиливать твой шум, твое движение, твою работу. Если ты сделал маленький бизнес в этом году, Бог собирается благословить этот бизнес, усиливать. Если ты сделаешь движение в правую сторону, Бог сделает 10, 100 раз, 200 раз, 1000 раз больше. Если ты пойдешь направо, Бог сделает 10 раз, 1000 раз больше, чем тебя. Вы понимаете, почему это преступно вам? В этом году, который вы уже слышали Слово Господне. Слово Господне уже было сказано. Мы ждем в этом году, мы служим в этом году Бога Иакова. Это слово висит сейчас. Это слово ждет соответственного действия от тебя. Если ты даже сделаешь что-то на 10 купонов, Бог расширит это до 1000 купонов. Прими решение. Вложи себя в чем-то в этом году. Прими решение. Сделай какое-то движение во Христе Иисусе. Доверься Богу в этом году. И говорит: Господь, я буду доверена. И доверяя тебе, я буду двигаться и пойду. Я буду что-то сделать. И я верю, что есть тот Бог, который делает с маленького что-то большого. Есть тот Бог, который усиливает шум, эти прокаженные, и делает огромный звук колесниц. Я ищу, чтобы с этого маленького дела, чтобы этот шум был как шум колесниц во имя Иисуса, чтобы это были огромные войска во имя Иисуса Христа. Пускайте себя в действие. Пускайте себя в ход в этом году. Это Бог, который сделал это чудо для прокаженных. Он все еще есть тот же самый Бог сегодня. Он не меняется навсегда. Он тот же самый вчера. Он тот же самый сегодня. Он тот же самый во веки веков. Он способен менять твою ситуацию. Он способен сделать из тебя ничтожество кого-то великого. Он способен брать твоего ничтожества и сделать это богатство. Он может взять твою нищету и превратить это в процветание. Он может взять твою болезнь и превратить это в здоровье. Он может взять твою безвыходность и даст тебе выход и прорыв. Это есть тот же самый Бог. Аллилуйя! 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 Возьмите это урок сегодня у прокаженных. Научитесь у них. Научитесь у прокаженных. Научитесь делать шаг. Научитесь двигаться с Богом. Научитесь действовать по слову Господню. Аллилуйя! Аллилуйя! Вы будете действовать? Вы будете действовать соответственно слову, которое мы уже слышали в этом году? Будем ли доверяться Богу сегодня? Будем ли мы вложить себя в какое-то дело в этом году? Давайте станем и скажем Богу это. Господь, дай мне что сделать. Скажи мне что делать. Дай мне направление. Дай мне идеи. Дай мне видение. Дай мне видение. Дай мне видение. И я буду действовать. Я буду действовать. Я буду действовать. Дай мне направление. Дай мне выход. Дай мне слово Твое. Поговорите с Богом. Поговорите с Ним. Я ищу делать больше. Я ищу делать больше движения. Больше действия. Больше движения, Господь.
You want to act in building the church. You want to act in gathering resources. Nie boйтесь начинать! Не бойтесь новое начинание! Не бойтесь! Не бойтесь! Не бойтесь! Иисуса, я благодарю Тебя за Твое живое Слово. Я благодарю Тебя, что Твое Слово живо и действенно. И Бог мой, Отец мой Небесный, я Тебя прошу во имя, которое выше всякого имени, чтобы Ты явил Твое чудо. О, Ты сказал, идите проповедовать Слово, и я буду подтверждать знамениями и чудесами. Господь, я прошу Тебя, чтобы Ты явил Твое чудо, чтобы Ты явил Твое знамение, о, чтобы Ты спасал Твое Слово, о, Твоим народом, во имя Иисуса, чтобы мы начали действовать. Господь, двигайся среди нас, двигайся среди нас, подтверждай Твое Слово, подтверждай Твое Слово, подтверждай Твое Слово, подтверждай Твое Слово. Подтверждай, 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 подтверждай. Masaka tondo, hasaka somo koso tondo, hikabobo sika tabo koso tondo ya. Kemo sabosa sabababa. Hallelujah. Давайте будем слышать слова Господа. Давайте будем слышать слова Господа. Действуйте, говорит Дух Божий. Действуйте в моем помазании. Действуйте в моей силе. Действуйте за своим словом. Действуйте именем Господа. Ибо я буду идти за вами. Я буду подтверждать, корректировать вас. Не бойтесь ошибаться. Не бойтесь делать что-то не так. Делайте шаг. Делайте движение. Не бойтесь вступить на новые территории. Не бойтесь, говорит Дух Божий, ходить по водам. Не бойтесь шагать по воде. Ибо я буду цементом под вашими ногами, говорит Господь. Я буду та стена под вашими ногами и вокруг вас. Я буду вокруг вас. Я буду двигаться вместе с вами. Я буду проводить перед вами дорогу. Поэтому не бойтесь осуществлять великие дела во имя моего. Не бойтесь совершать подвиги в духовных делах. Не бойтесь совершать подвиги в вашем бизнесе. Не бойтесь совершать подвиги в моем имени, говорит Дух живого Бога. Аллилуйя. О, аллилуйя. О, аллилуйя. О, аллилуйя. Мы благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя. О, Иисус, мы славим Тебя. Мы будем идти по Твоему Слову. И мы просим, чтобы Ты доказал Тебя, что Ты Бог, который больше, чем я могу. Во имя Иисуса. Я отдаю все Твои людей, свои руки сегодня. Я прошу Тебя делать больше для них, чем они могут мечтать во имя Иисуса. Дух Божий, я прошу Тебя, двигайся. Двигайся ради Твое имя. Яви Твою славу. В этой церкви, Господь, мы будем двигаться. Мы будем двигаться. Мы будем двигаться. Двигайся с нами, мой Бог. Двигайся с нами, мой Бог. И мы благодарим Тебя, что Ты это сделаешь. Ибо мы молимся в Твоем могущем имени. И весь народ сказал. И весь народ сказал. И весь народ сказал. Дайте Ему славу. Аллилуйя. Дайте Ему славу. Дайте Ему славу. Воскликните Ему глазом радости. Аллилуйя.
Послушайте, дождь идет. Дождь идет. Дождь. Благословение. Дожди благословения. Пойдут дожди, братья мои. Пойдут дожди, братья мои. Я говорю, пойдут дожди, братья мои. Пойдут дожди. Я Духом Божьим провозглашаю это. Духом Божьим я постанавливаю это. Что дожди пойдут в твоей жизни. Дожди пойдут в Божьем доме во имя Иисуса. Дожди благословения. Дожди изобилия именем Господа. Аллилуйя. Во имя Господа. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Аминь.